Кожному по лозунгу або Дніпропетровськ цитує у четвер на фестивальному причалі активна молодь і не тільки буде писати до участі. Запрошують усіх, хто має що написати, на чому і чим. Простіше кажучи, якщо є бажання, слід взяти папір і написати на ньому напис, що мотивує, веселить і радує не тільки вас, а й бажано усіх навкруги. Докладнейше про акцию поговорим с и «Знайомтыся» Полина Малыш и Александра Николаева. Добрый вечер, девушки. Добрый. Кто вы? Мы студентки, представители активной молодежи Днепропетровска, скажем угу. так. А студентки Днепропетровские или студентки иногородние? Ну, мы всю жизнь прожили в Днепропетровске, но так сложилось, что поступили в этом году в Киев. Uh -huh. в Киево-Могилянскую академию и в национальный университет. И теперь давайте об идее акции, откуда она возникла у вас, и почему именно такая акция. Что конкретнее вы там будете предлагать выполнять? Мы решили, что на данном этапе развития в городе недостаточно возможностей для проявления себя талантливой молодежью, и мы решили, почему бы не задать такое направление своей а, акции. Назовем это так. И предложить всем выйти и продемонстрировать частичку своего внутреннего мира. Наверное, ага. так. Ну, каким образом? Еще раз подробнее: вот нужно взять бумагу, да? То есть, если у меня в сумке есть блокнот, я могу вырвать да, оттуда да, листики, что-то написать. Вот просто что хочу, или вы все-таки как-то ограничите это темой? Ну, мы, конечно, ограничили это не столько темой, сколько позитивным направлением. Потому что позитива, опять-таки, вокруг не так уж много. И если все люди придут на фестивальный причал, и каждый захочет написать друг другу что-то хорошее, например, там, делай, все получится, там, не бойся менять. Я думаю, что это поможет некоторым людям принять какие-то решения или mm -hmm. просто лишний раз улыбнуться. А как другие люди это увидят? Вы Будете как-то это вывешивать, выставлять, разворачивать, или это будет адресно кому-то передаваться лично обмен, может быть, как это ну, будет однозначно. Расставить. У нас будут работать фотографы. То есть mm -hmm. впоследствии э, акцию увидят не только те, кто на ней присутствовал, но и безусловно, прохожие, которые в этот момент будут находиться где-то поблизости с нашим мероприятием, тоже увидят. Я думаю, им понравится происходящее. Ну вот как, проиллюстрируйте. Написал человек на маленьком клочке бумаги там какую-то позитивную фразу. Ну желательно, чтобы клочок был побольше, и чтобы это можно было заметить. А, ну да, в общем-то, каждый человек будет стоять со своей надписью, ходить вместе с ней, так, чтобы ее увидели окружающие. Mm -hmm. озвучивать вы это не будете? в Микрофон, может быть, там громкой связи? Uh, нет, поскольку флешмоб не предусматривает того, чтобы это как-то озвучивалось. Это скорее способ общения людей. То есть mm -hmm. каждый приходит с тем, что он хочет сказать, и общается посредством тех фраз, которые они написали и что они хотят сказать окружающему миру. Как вы думаете, все-таки больше молодых людей придет, если придет? Вы ожидаете какое-то количество людей? А, да, почему-то кажется, что все-таки больше молодежь прореагирует на призыв выйти с плакатами на улицу, даже несмотря на то, что там будут всего лишь позитивные надписи. А мне кажется, что а, люди постарше будут не очень заинтересованы в том, чтобы пешком прогуливаться по фестивальному причалу, а, даже несмотря на такую Идейную задумку акции. Почему вы так думаете? Ну, Тем более гуляют. мы давали рекламу больше по социальным сетям, в которых, угу. как правило, больше сидит одна молодежь. Поэтому... Угу. Ну вот отзываются, есть желающие, вас поддерживают. Да, достаточно много людей написали, что будут, задали какие-то свои вопросы. И... Угу. Может, вы сказали, что вы что будет фотограф, да, у вас. Вы потом да. как-то это планируете где-то, наверное, показать в тех же соцсетях или, да. или как. Ну, фотограф, в частности, вот. Я, Полина uh -huh. и может быть еще пару человек, которых мы найдем. Uh -huh. Мы, естественно, весь репортаж выложим в соцсетях, и возможно на каких-то городских сайтах будут репортажи о событии. Uh -huh. Кто-то подсказал вам такую идею, или это вот э, кому-то из вас Дело двоих пришло? Спонтанно. Э то есть никто не подсказывал, но проговорилось очень много вариантов и решили остановиться на таком, как на более э, позитивном, и который можно провести в более широком масштабе. Угу. У вас раньше не было подобных подоб, на другую тему акций каких-то. То есть это первая такая массовая запланированная для вас? Ну, акция. это настолько большая первая запланированная акция. А до этого у нас в городе проходил конкурс «Читающий Днепропетровск», конкурс фотографии. Uh -huh. И вот мы решили поучаствовать в этом конкурсе и собрали где-то человек 30-35, которые на Европейской площади сели и делали вид, что они читают книги. Причем сели в абсолютно разных позах. Кто-то на землю, кто-то на лавочку, кто-то у кого-то на руках сидел. Вот И это стало достаточно широко распространено, нас стали спрашивать, а что это за акция. И мы посмотрели, что люди не против участвовать в какой-то жизни города, и решили угу. предоставить такую возможность. А вот вы учитесь в Киеве. В Киеве больше проходит таких вот мероприятий, таких акций? И можете сравнить вообще, активнее ли молодежь Днепропетровская, нежели Киевская? Нам сложно пока ответить на этот вопрос, потому что, только недавно перешли из абитуриентов студенты, uh -huh. и в Киеве мы пока что не живем, а периодически наведываемся, скажем так. Ну, то есть uh -huh. вы первый курс уже закончили? Нет, да? мы не, только, вы, только, только поступили. Uh -huh. Но мы надеемся, что и киевская молодежь тоже поддержит такое направление, и мы найдем заинтересованных людей, чтобы впоследствии продолжать начатое. Uh -huh. А какие специальности вы выбрали? Я буду будущий маркетолог, ага. да, а я издательское дело и редактирование. Ну где-то очень так вот недалеко, да, в такие читающие акции, да, с читающими людьми. И вот это, в общем-то, вашим специальностям так полезно, скажем, тут, ну, да, да, для развития такого профессионального. Хорошо. А вот э, придут люди, напишут, что лично вы бы написали на бумаге если бы вы были сами участниками такой акции. Есть уже какие-то у вас тезисы, что-то придумали, но это же можно озвучивать. Сегодня хорошая возможность у вас такая. Мыслей очень много на самом деле. Можно а... одну или неограниченное количество писать? Нет, можно писать сколько угодно. Можно будет раздавать это людям, которые придут просто так или случайно заметят нашу акцию. Но мы остановились на позитивных вариантах. То есть это что-то будет вроде улыбайтесь или обнимайтесь, что-то такое нейтральное, но все же то, что а, поднимет настроение людям. Мы не хотели бы писать каких-то резких призывов или что-то такое. Ну вот я сейчас вам даю листок бумаги, что лично вы, Полина, напишете. А... Я бы написала, ты сегодня отлично выглядишь, Саша, а вы. Я бы написала, что все получится. Все получится, что вы имеете в виду? Все, все получится. Вот все получится, все, что вы задумали, все получится. Или, может быть, там, не бойтесь ошибок, что-то в таком mm -hmm. духе. Хорошо, тогда приглашайте, есть возможность у вас еще раз озвучить, где, когда и что, и кого вы зовете. Мы резюмируем, заканчиваем. 23 августа на фестивальном причале возле Шара, который все знают, в 18.00 начало. И если будет желание, можно оставаться в протяжении двух часов или, может быть, даже больше. Угу. Приходите, мы вас ждем. Спасибо вам за участие, желаю вам удачи, пусть это будет ваша не последняя акция. А на я нагадаю, що у нас в гостях були організатори флешмобу Олександра Ніколаєва та Поліна Малиш. Ми говорили про акцію кожному по лозунгу, Або Дніпропетровськ цитує. Хто зацікавився? Приходьте у четвер на фестивальний причал о 18 годині.